Еще одно выступление в исполнении команды «Как все». Снова здравствуйте, команда «Как все». И так как мы молодежная команда этого сезона, мы, как и другая молодежь, увлекаемся таким музыкальным направлением, как рэп. Но всем известно, что рэперы в своих треках говорят о проблемах. Но так как нам нет 30 и в нас не стреляли, у нас другие проблемы. Итак, скоро лето, и у всех появятся какие-то летние проблемы. И об этом наш музыкальный фристайл. Идеально, просто идеально. Ага, идеально, тогда проблема моя. Да. Слушайте. Эрик тут. Йоу. Йоу. Картошку сажаю, жуков убиваю. Да. Они считают, что я сорняки не вырываю. Картошку сажаю, жуков уничтожаю. Да. Каждое лето у нянеки зависаю, а мне по душе травить букишей, травить букишей, себя и корешей. И пока стояла я в поле, все жуки собрались у картохи. Раздавил одного, собралась братва. Я был один, их было тысяча. Исхудавший, офигительно уставший. Но я собрал хаир на теплице и построил ее. Йоу-йоу-йоу, теперь моя проблема, пацаны. Давай. Ну чё, покачаем немного. Хорошо, что мои крики не слышал отец. Хорошо, что мои крики не слышала мать. С детства научил меня не плакать отец. Но взяв в руки крапиву, я начал рыдать. Хотел нарвать букет цветочков своей маме, но в итоге я бегу со слезами в ванную, держа красные руки под холодной водой. Я осознал, что я боец, меня ждет бой. Надел я на себя эффективную броню, резиновые сапоги и водолазку. Прихватив перчатки, я ринулся в бой с этой злой и жгучей травой. Повсюду гром и грохот, эпические взрывы. Мальчик кричит и чешется в кустах крапивы. Вот такая вот ситуация проблемная. Это моя больно крапивная история. 23.06.97. Что это? Дата моего рождения. Фига ты старый. Оу, oh, yeah. Однажды я с Никитосом шел через лес. Yes. Там было столько комаров, что прям капец. Капец. Мы шли спокойно и ничего не предвещало беды, как вдруг они появились со звуком бз-бз-бз. Я кричал, Никита не отвечал, и тут я побежал в город за стволами. И вот я прибежал к нему, комары уже победили, но я вернулся вовремя, и мы их всех застрелили. Дорогие друзья, ну а что мы хотели сказать этим музыкальным номером? Любите лето, несмотря на все эти проблемы. Воу! Команда «КНКС», любите лето, спасибо!